Всем привет, меня зовут Олег, с вами канал EasyTech, а со мной отвертка с храповым механизмом. Как она работает? Разберемся в этом видео. Поехали! Обратите внимание, я не отрываю пальцы от ручки. Смотрите, я могу в другую сторону сделать, я переключаю вот здесь вот. Что происходит? У меня наконечник в другую сторону вращается, да? А пальцы продолжают. За счет чего это происходит? За счет храпового механизма, который находится внутри отвертки. Сейчас этот храповый механизм, кстати, его еще называют механизм с собачкой, мы с вами осуществим при помощи конструктора VexIQ. Смотрите, в эту сторону вращение осуществляется, а назад, еще раз, в эту сторону движение осуществляется, а в эту все заклинено. Прекрасный получился храповик. Такая вот замечательная штука у нас получилась. Храповый механизм очень часто вам пригодится для решения хитрых задач, когда вам необходимо раскидать движение на несколько осей с одного двигателя. Но об этом в следующих роликах. Пока!